Лерка даже может сиськи показать, когда будет вставлять. Я все могу под эту песню, просто. Главное, чтобы Фил спел. Пожалуйста, давайте попробуем. Да! Я не бас, я с тобой в телефоне ничего не ношу. Выступление зажигало. Она. Я помогла. Конечно. Но в честь тебя можно все. А продолжим в этом, в Португалии. Буквально через месяц. Вообще это удивительно. Серёня родился в первый день апреля. А я родился последний день апреля. Это тоже мистика какая-то, это удивительно. Мы постоянно пересекаемся, у нас какие-то мистические совпадения. Он родился в день дурака, а я родился в шабаш ведьм. Какая бешеная смесь, понимаешь? Удивительно. Это только сами, поэтому это мой друг, поэтому он мой младший братик, я его обожаю. И спасибо маме, которая родила мне такого друга, а стране подарила. Мама, спасибо за такого друга. Вот у меня есть младшая сестренка Лора, которая слышит меня, видит. И вот есть братишка Серега, вот я их очень люблю. И вот как-то так сложилось, что мы идем по жизни вместе и будем идти. Мы твои братья, сестры, классно. Мы вместе. И это главное. Я вас не брошу, потому что я хороший. Короче, ладно, ну давай. Танцуем! Хит этого лета, главный хит. Посмотрим, I'm gonna make you mine.
Спасибо всем, кто принял участие. Артем Кашалимов, спасибо, что провел все это прекрасным образом. Вот. Я говорю просто потому, что я боюсь, что гостям отдельное спасибо за пришли, уже еще раз говорю, да. Просто я боюсь, что я уже напьюсь до такой степени, что уже 35, уже память плохо. Уже можно. Завтра у нас самолет в Минск, это уже сегодня. Я одинок.
лучше. А теперь самое время спеть песню нашу самую главную, конечно. Несмотря на то, что свечи уже потухли, блюзки уже раздуты буквально сейчас, дорогие друзья, вот пока мы таким тесным кругом здесь собрались, я предлагаю показать. Итак, все готовы петь нашу самую главную праздничную песню? Итак, 3, 4, все вместе! С днем рождения тебя! С днем рождения! Сергей, с днем рождения тебя. Первый тон, первый кусок мамули. Просто невероятно. Спасибо тебе огромное за невероятную музыкальную сегодня. Так, все меня целуют. Спасибо. Эльдарчик, спасибо за невероятный музыкальный... Молчи. Блять, молчите. Эльдар, спасибо.
Молчите. Эльдар, спасибо. Шестой раз я говорю. Эльдар, спасибо за музыкальный подарок, сопровождение и охрененный диджеинг. Спасибо. Поехали! Сколько на морали, сколько... Тщательнее! Либо тщательнее! Я не верил, что без любви душа, как без воды, высыхает. Я больше тебе.